Химические добавки для бетона – это вещества, которые добавляются в бетонную смесь с целью улучшения ее свойств или обеспечения определенных характеристик в процессе изготовления, укладки и отвердения. Динамическое развитие строительной отрасли стимулирует появление на рынке все более современных добавок и примесей для бетона. Они представляют собой широкий спектр продуктов с разной химической структурой и свойствами. Эти вещества в небольших количествах добавляются в бетонные смеси и взаимодействуют с ее компонентами, обеспечивая нужный эффект. Как следствие, модифицированный бетон обладает улучшенными характеристиками, которые превращаются в большие структурные и дизайнерские возможности. Добавка для бетона – это материал, который добавляется в процессе изготовления бетона в количестве не более 5% массы от содержания цемента в бетоне для изменения свойств смеси в свежем и или затвердевшем состоянии. При этом добавка в бетон – это вещество, содержание которого превышает 5% массы цемента. Это касается ингредиентов, не являющихся основным сырьем для производства бетона, то есть песка или заполнителей. Примеси классифицируются по функциям. Существует несколько различных классов химических примесей. Пластифицирующие, разряжающие, воздухоудерживающие, повышающая вязкость, ускоряющие реакции соединения и затвердевания, замедляющие, замедляющая скорость схватывания и герметизирующие,